Всем привет, ребят, с вами я, Спринтреш Забани. Сегодня я хотела бы сказать, я участвую в одном конкурсе от канала Meowcat TV. Meowcat TV, я уже нарисовала твою, как ты просила нарисовать Нямкэта. Я уже нарисовал, так что получай. Да, вот тот рисунок, которым ты просил, вот он. Вот такой Нямкэт. Сейчас проблемка, то что с торсом. Сейчас, короче, вот такой рисунок я сделала. Так что вот, что я тебе говорила. Не забудь подписаться на мой канал. Я твоя подписчица. Желаю тебе удачи с своими котиками. У меня больше, чем у тебя, но мне все равно. Так что не забудь подписаться на меня, ставить лайк. Чао.